Четинский избирательный участок номер 25 в Забайкальском государственном педагогическом университете откроется ровно в 8 по расписанию. Внутри уже горит свет, развернута торговля, на месте участковой избирательной комиссии. Все готово к встрече первых избирателей. За час до выборов прошли тестирование электронной КАИБы. Машины, согласно настройкам, начнут работать ровно в 8. Галина Анатольевна первой приходит на избирательный участок многие годы. Она всегда спешит к открытию. Говорит, ей нужно к 9 утра успеть в храм. Сегодня избирательная комиссия приготовила ей маленький подарок за верность традициям. Мэр Читы Анатолий Михалев всегда голосует одним из первых. Ровно в 8. Торопится. Впереди длинный рабочий день. Очень бы хотелось, конечно, чтобы день прошел хорошо чтобы действительно чтенцы сделали нормальный, правильный выбор. Не случайно говорят, что это главные выборы страны. И сегодня по существу вот, голосуем, мы определяем судьбу России развитие судьбы России на ближайшие шесть лет. Александр Зинков, глава городской думы, также голосует в родном университете на 25-м избирательном участке. Старшее поколение оно прекрасно понимает эту ситуацию, чтобы выбрать то направление, в котором мы должны двигаться дальше. И здесь не, не, без, без всяких призывов, без всяких обращений, я думаю, все это понимают. Среднее поколение тоже оно трудится в этой ситуации. Та атмосфера, которая создается главным лицом в государстве, она понятна. И вот мы сегодня делаем такой вывод. Избирательный участок в бывшей синагоги на Ингодинской, 19. В этом году площадку для голосования устроили на втором этаже. Уже нет необходимости подниматься наверх в бывший молельный зал. В полдень здесь наблюдается наплыв четинцев. Сразу после полудня на избирательный участок приходит губернатор. Вместе с маленьким внуком Ренатом. Самую важную бумагу с помощью деда опускает именно он. Он даже знает, за кого нужно голосовать, говорит губернатор. За голосованием главы региона мы также наблюдаем с помощью веб-камеры. Все в порядке. Сигнал несколько запаздывает но для такого оборудования это норма. На некоторое время сигнал пропадает, но потом появляется снова. С помощью веб-камер можно осмотреть избирательный участок с двух сторон. Одна расположена возле Каибов, а вторая показывает весь избирательный участок. Хорошее настроение весеннее. Долг гражданина Российской Федерации отдан. Моя позиция, вы знаете, заключается в том, что, на мой взгляд, каждый гражданин обязан принимать участие в голосовании. Поэтому мне приятно, что активность достаточно высока. Даже по наплыву на этот момент это, это заметно. Но в целом, если на 10 часов, то мы идем на 1% больше, чем в декабре. Может, может быть, чуть-чуть пониже, чем это было в предыдущие президентские выборы. Но я думаю, мы верстаем. Это достаточно высокая прогнозируется явка наших граждан. Ирина Трофимова, Сергей Миртов. Время новостей.